Добрый день, снова с вами магазин Компас. Покажем вам красивые места под Киевом. Это район Ирпеня. Вот такие карьеры, озера. В озерах даже карасики есть. А сегодня мы попробуем разжечь костер при помощи подручных средств. Вот старое кострище. Здесь и будем ставить наши эксперименты. Первое, что я хочу показать, это такая домашняя заготовка. Это труд. Это был у нас кусочек холщовой тряпочки ХБ, которую я замотал в такую же самую обычную пищевую фольгу, положил в костер, и она нагрелась, прогорела до вот такого черного состояния. То есть у нас из нашей ткани остался только вот черный углерод, который должен загореться от искры, от небольшой искры. Искру для начала попробуем получить. Вот есть такой брелок, вернее браслет с огнивом. Ну, сейчас попробуем получить искру и зажечь кусок нашего труда. Еще раз покажем наш браслет. То есть веревка из паракорда плюс два такие фастекса. В одном, кстати, вот есть свисток. Можно подавать сигналы при необходимости. И есть небольшое вот огниво. Чтобы получить с него искру, используем вот эту металлическую такую детальку из высокоуглеродистой стали. Первый кусок трута нашей заготовки, вот он сгорел, потому что не успели собрать сухой травы, то есть он просто протлел, кора дерева, она не успела загореться. Второй кусочек остатки положил я вот на сухую траву. Сейчас попробуем ее еще раз при помощи огнива разжечь, и чтобы он воспламенил уже нашу траву. Так, вот наш труд. Сюда сейчас будем искры делать. Так, ну вроде бы первая искра дала вот температуру. Дым пошел, по крайней мере, видим. Теперь будем обкладывать ее травой и раздувать. Вот дымок идет. Так, ну, что требовалось доказать? Наше огниво работает, труд работает. Осталось подкладывать сухих палочек и разводить уже костер. Вот такой маленький костерок. Трава, конечно, немножко мокровата, но тем не менее, если постараться, его можно развести уже полностью.
Самое главное, что мы показали, доказали, что наш труд и плюс браслет с огнивом, они работают, аксессуар полезный для туристов, для рыбаков, для охотников. Когда спички промокли, зажигалка не работает, все разрядилось, все поломалось. В дикой природе все-таки можно развести небольшой костерок. Спасибо за внимание, смотрите, критикуйте, если понравилось, ставьте лайки. Хочу показать еще попытку сделать солнечный рефлектор. Я вот выкопал такую ямку, значит, туда положил обертку, упаковку от чипсов, и вот хотел в центр фокуса вот нашего импровизированного такого зеркала тоже положить кусочек трута на палочке, поднести, чтобы солнце его нагрело и воспламенило уже от энергии солнца. Но, к сожалению, на сегодня труд здесь закончился, так что такой эксперимент проведем позже.